Всем привет, дорогие друзья, с вами Дида. Да не помни ты! Молчи, тихо смотри в кухню. У меня тут хоррор. А ты? Реклама, ё. А фиг тебе. Оп. Съел. О, лес. А вот она. Ой. Так, что у него тут? Все, дальше нельзя. Это Прайс, я ищу мистера Тейлора. Ау, либо его не дома, либо он игнорирует меня. Мне нужно с ним поговорить. Заперто. Заперто. Ну и что дальше делать? Так. Стоп кадров. Кадров. Заперто. Свет. Здравствуйте. Должна быть вы мистер Тейлор. Да, это я. А я Прайс, приятно познакомиться. Избавь меня от формальностей и переходи к угрозам. Я знаю, зачем ты пришел. К угрозам? Отнуть? Давайте просто поговорим. Муниципальные власти хотят положить здесь шоссе. Это увеличит поток прибывающих в город людей и повысит уровень туризма. А также количество денег, если я не ошибаюсь. Ну, вот ваша главная проблема. Вами правят деньги. А как же сострадание? Ведь это мой дом. Сэр, у меня был тяжелый день. Мы уже все подготовили. И не забывайте, что мы предлагаем вам довольно справедливую компенсацию. Если вы откажетесь, нам придется конфисковать вашу собственность. Похоже, у меня нет других вариантов, кроме как подчиниться. Ладно, ты добился своего. Надеюсь, ты теперь счастлив. Мне жаль, сэр. Извиняйся, пацан, я знаю, что ты просто делаешь свою работу. Сэр, если я могу что-нибудь для вас сделать? Вообще-то есть кое-что. Здесь становится холодно. Поговорим в моей хижине. Вот, возьми ключ, я подойду через пару минут. Ах да, и ты не мог бы заодно разжечь камин? Конечно, спасибо, сэр. Так, все окей. Супер хоррор. Я просто в него залипаю. Так. С этим ключ не подходит. Ну окей. Ну понятно мне, что ключ не подходит. Так. Я открыл дверь. Так. Так. Здесь тяжело. Нужно разжечь камин. Так, я пойду, наверное, за дровами. Стоп кадров возьму немного. Так. Положу дрова в камин. Так, наверное, сюда теперь надо. Сейчас вонь какая-нибудь начнется опять. Здесь что-то есть. Спички прекрасно. Отлично просто. Понимаешь, это просто отлично, что ты спички нашел. Приступим. Черт побери. Дело важное. Нужно что-нибудь
легко воспламеняемая. Быть может, бумага. Где я тебе бумагу возьму, а? А ты нельзя взять? Нет? Так. Здесь я еще не был. Есть на спальня. Головоломки я не очень люблю, но я не собираюсь их сжигать. Ну ладно. Раз такой добренький, пойдем в другую комнату. Часто и начнется муть. Так ничего не выйдет. Так ничего не выйдет. Ну подумаешь, ничего не выйдет. Диван заживем. Ну подумаешь. Так, ладно. Ну ладно, он то же самое сказал. Так, нельзя. Так, есть у меня что-нибудь? Так, только спички. Тут ничего нет, тут... Из них камень не разжечь. А куда мне идти надо? Так, ничего не выйдет. Так, пойду. Так, что у меня есть? Короче, народ, мне кажется, он сказал, короче, разжечь камин, я дрова принес, все, спички принес, надо найти где-то бумагу. Кажется, потом я ходил, там ничего не нашел. Головоломки сжигать не стал. Так, сюда потом нужно пойти. И тут какая-то сохранялка. Лично я сохранил свой прогресс. Что-то тут есть. Это ванна. Не исходит сильный запах. Но это я понимаю, что это ванна. Ну ладно, я сохранил свой прогресс. Всем большое спасибо за просмотр. Всем пока-пока.